Виконуюча обов'язки начальника СМСЧ-9 Нелі Тарасєва надала звіт про роботу медико-санітарної частини протягом тижня з 3 по 10 листопада. Особливу увагу Нелі Тарасів звернула на підвищення показників гастроентерологічних патологій, закликаючи до своєчасного звернення хворих і лікування. Значит, у нас за практично всі койки 100% були занятий. Виписано з стаціонару пролічено 147 чоловік, з них дітей 21. госпіталізовано в стаціонар 153 п'ятдесят три чоловіка в і в плановому 69% З інфарктам міокарда поступило 2 чоловіка. нарушения мозгового кровообращения, то есть инсульт 1. Амбулаторно обслужено в приемном отделении 90 человек, проведено 24 операции. Из них достаточно сложных по хирургии 5 операций, это 3 холецистоктомии. Я каждый раз говорю о том, что идет повышение гастроэнтерологической патологии, своевременному обращению и лечению. Э, те люди, у которых проведены эти операции, поступали в достаточно позднем сроке. И по гистологии, вы знаете, что у нас последними ставят диагноз патолога-анатома, да, но они э, делают еще и гистологии и было отмечено, что желчный пузырь вся же Органы, которые удавлены при операции, они идут на гистологическое обследование. Поэтому было отмечено, что это желчный пузырь в достаточно уже запущенном состоянии. То есть еще раз хочу обратиться. Все, кто страдает хроническими заболеваниями желудочно-кишечного тракта, пройдите, пожалуйста, сейчас превентивный курс лечения, чтобы не приходилось проводить операции. С кишечной непроходимостью одна сложная операция и 14 по, по гинекологии, из них достаточно шло сложных 6. В родильном отделении было 4 кесарева, родилось всего 10 детей, из них 5 иногородних. По скорой помощи, по неотложной обслужено 189 вызовов, по экстренной 228. В трех случаях проводилась транспортировка тяжелых больных в Кривой Ров, перинатальный центр и в Днепропетровск. Респираторка немножко уменьшилась, больше у взрослых. Если сравнить среди взрослого населения, 71 новый случай против 163 в прошлом месяце. А у детей практически осталось на том же уровне. И мы, в общем-то, всегда встает вопрос, как у нас э, прибывшие с зоны АТО. Мы их всех обслуживаем, все они у нас взяты на учет за прошлую неделю. Профосмотр прошли 13 граждан, из них 8 взрослых, 5 детей. 5 проведено флюорограмм, амбулаторное лечение назначено двум детям по поводу респираторной инфекции и одному взрослому находится в неврологическом отделении. Задолженности никаких у нас по медсанчасти нет. Демографические показатели у в водах за 9 месяцев, согласно статистике, е малоутишными. По данным месячно смертность, превышает народживаемость населения, почти в два раза. К сожалению, прирост населения у нас идет постоянно за отрицательными цифрами. Если у нас по ЗАГСу зарегистрирован 301 новорожденный в прошлом году 284, то умерших 566 в прошлом году 530. То есть 260 человек минус практически, да? то есть население у нас снижается. И процент этот на тысячу получается 7,6 промилей. Если сравнить с городами области, у нас уже пришли показатели, мы можем сравнить, то по области идет 7,6, у нас 7,6, по местам области 4,9, 4,4, где-то так в среднем. То есть вы видите, мы, насколько мы превышаем отрицательные показатели. Уровень смертности новорожденных, то то есть детей до года, это младенческая смертность, которая является таким рейтинговым показателем. В прошлом году она у нас была три случая за этот период, в этом году один. Это показатель 3 промеля, а по области 7 и 6. Это говорит, в общем-то, о высокой квалификации наших врачей-педиатров и неонатологов. Мертворождаемость тоже всего один случай, и в прошлом году тоже был один случай, она соответствует, в общем-то, областным показателям. А вот если посмотреть структуру смертности, 566 человек за 9 месяцев, да, то 77,7% это люди пенсионного возраста. То есть на первом месте из них 430, 566, 430 это люди пенсионного возраста, то есть старше 65-70 лет. На первом месте остается заболевание системы кровообращения, это 58%, на втором месте злокачественное образование, это 22,9%, на третьем органы дыхания 6,1%, инфекционное заболевание 4,3% и травмы и отравления 3% такие вот не очень хорошие показатели идут по городу. И, к сожалению, у нас очень высокая идет досуточная летальность. В основном это люди пожилого возраста, старше 80 лет, которые поступают уже в вагональном состоянии. Ну и у нас плохие показатели нам много отметила смертности в стационаре, но это за счет того, что у нас есть хоспис. У нас практически все 10 коек хосписа заняты. На сегодня на хосписных койках у нас на 10 койках 13 Адцять человек. ну это практически люди, конечно, безысходные, и в основном смертность дають нам показатель в койки. кой. Програма пільгових ліків для хворих на гіпротонію продовжує діяти. было проведено заседание керівництва СМСЧ-9 и аптек «Миста». В среднем на одного человека нужно 50-60 гривен на медикаменты, потому что есть достаточно дорогие, есть более дешевые. Вот. И приблизительно планировали то, что распределить по всем аптекам, по всем точкам, для того, чтобы они каждый использовал где-то порядка ну, 3-4 тысяч, да? вот. а, потому что деньги придут в аптеку где-то через месяц-полтора. И все озабочены тем, что они могут выдать Медикаменты їх нужно взять наперед. Понятно, что им не будет, область им не предоставит. Для зручності в обслуговуванні в першу чергу самих хворих необхідно купувати пільгові ліки не в одній аптеці, що ближче до поліклініки, а в різних, наприклад, за місцем проживання. То есть, надо будет или по месту жительства, или других аптеках, то тобто, есть немножко разсредоточиться, чтобы не была нагрузка на. Вісім міських аптек з 10 листопада вже розпочали видачу пільгових ліків. Програма буде діяти до 31 грудня поточного року. Чи продовжиться вона у наступному, стане зрозумілим після прийняття нового державного бюджету. На зараз перелік ліків узгоджено. Вони видаватимуться, як і раніше, за рецептами. Однак тепер із розрахунку місячного курсу лікування. До вашої уваги адреси аптек, що працюють за програмою для гіпертоніків: вулиця Заводська, 19, вулиця Заводська, 1, вулиця Гагаріна, 21, вулиця Івана Богуна, 40, вулиця Богдана Хмельницького, 7, вулиця Кропуткіна, 14, Дріб, 2, вулиця Першотравнева – 28 та вулиця 50 років Комсомолу, 1.